Всем привет! Если кто удивлен, где я нахожусь у себя в подвале или в техническом этаже. Crawl Space называется. Он высотой 52 инча. Я могу, в общем-то, сгорбившись стоять, но я сейчас здесь нахожусь по другой причине. Сейчас вам покажу, по какой. Если кто-то думал, что эпопея с септиком и с подвалом закончена, так нет, это продолжается. Сейчас я покажу, что я делаю. Вот как здесь выглядит сейчас все. Не так уж, чтобы замечательно, но проблем особых нет здесь сейчас. Во всяком случае, нет. Сейчас я вам хочу кое-что показать. Видите этот люк? Освещение плохое. Наверное, можно увидеть. Вот стоит вода. Я не знаю, могу ли я показать это. Значит, наверное, не могу показать. Сделаю фотографию. Значит, он закрывается, может, герметично. Сейчас я закрою его. Сейчас я его герметично закрывать не буду. Пока. Значит, к чему я это все говорю? Этот называется Sump Pump Basin. Значит, о чем идет речь? О том, что у меня подсоединена труба, которая соединяется с бейсин, как сказать, с периметр дрейн. Бейсин — это просто как емкость или то, где все находится. Подсоединяется это периметр дрейн. И когда вода там наполняется очень сильно, она немножко переливается сюда, в эту бочку. В этой бочке у меня будет установлена помпа, которая будет включаться по уровню. Если уровень повышается, она будет включаться и откачивать воду прямо в равин. Таким образом, у меня еще дополнительная линия обороны от наводнения. Вылез. Хорошо быть маленького роста. Рвать цветы легко и просто людям маленького роста. В этом бейсменте можно содержать Путина, он может ходить во весь рост здесь. Маленький, так что ему будет удобно. Но он мне здесь не нужен. Ладно, все, на этом этот репортаж, этот эпизод закончен. Пока. Всем привет. Сегодня 10 декабря. И наконец-то я вызвал инсталляторов камина. Они привезли камин. И сейчас будут делать это. Я вам покажу в процессе, как что делается. Периодически буду снимать видео. Вот, сейчас я вам покажу. Приехали.
Установили машину сзади и разгружают камин. Вот такой камин здесь будет. Yeah. Yeah. Big baby. Yeah, look at it. That thing can heat up entire place. It's right. up to 2,500 Yeah, square you feet. need a fan. That's why I have a fan. Yeah. That fan will be here. Huh? The heat will be coming from the ceiling. No, I have a fan up there. Yeah, The I know. fan will That's what I distribute the heat. Yeah. Yeah. Вот такой вот камин. Будет устанавливаться здесь. Он займет практически все место. Да. Но большой дом требует большого камина. Если кто-то интересовался, меня спрашивали, как так, что дымоход деревянный. Дымоход бутафорский, а на самом деле просто создает вид большого дымохода, а весь газ будет выходить, топливные газы будут выходить через такую трубу, как вы видите, elbow, ну, и будет выходить газ вот так, и оно будет заизолировано, и оно касаться не будет дерева, будет выходить прямо на улицу, поэтому опасности пожара нет, потому что ничего не касается пожароопасных вещей. Ну, там у меня еще будет покрыто с борт, как его называют, цементная плита, неупорная. Так что они знают, что они делают, это профессионалы. И потом, кто меня будет проверять, инспектор на соответствие коду. Oh yeah, that's that was just for you guys to get up and down. We're gonna have to build a fire stop up there. Oh yeah. So the point is, Oh, you so we're gonna have, when it comes to our header, the header has to be 2 inches away from the tube. Okay. On the inside. All right. So that's right. Yeah. Okay, 2 inch clearance. Yeah, we need 2 inches. All right. So, in other words, if you want to build a platform, you need to be Okay. the safe side of the platform can't be any more than those 50 feet from here. We could have a 16-inch platform. 16-inch would be good.
Yeah. Yeah, So right. you could build a 16-inch platform and you can get it on there. Okay. Okay. All right. He wants to come back here. He might go to the window. Yeah, looks like it. Yeah, we'll This need will to stick go. out. Okay, so this is not going to stick out. He wants to bring it up here too, right? Okay. Maybe we don't have to. Let's see how it's gonna look. Maybe we can just go flush with a. 1-foot piece that I can put between here. Well, you could always build the platform later too, right? Like you could just fill that Yes, yeah, in, you know. yeah. That's let's take care of the fireplace first. Put 3 screws in here. Those big So I'm not gonna get that saw. Необходимо заизолировать все и установить vapor barrier для того, чтобы теплый воздух не убегал. Vapor barrier для того, чтобы влага не скапливалась в изоляции. Oh, around staples. Oh, there's another one. All right. Yep. Oh no. Так он будет стоять, этот fireplace. Alright, so you send me up there? Yes, shortly. Two inches. Woohoo! Are we good? Yeah. That's perfect. Yeah. You have a little extra here. Mm-hmm. That's the thickness of your hardy board. Here, right? Mm-hmm. Yep. And then we are centered, huh? I think so. 7. Looks like we're centered. Right. Alright, so now we'll screw this all together. Все. Значит, для того, кому будет интересно, значит, fireplace стоит на металлических, проложена металлическая мембрана.
just put this on temporarily Okay. so we could build the ramp. The ramp, okay? yeah, I got it. Alright. Oh, this one. Does this one have so juice in it? Maybe I can, you can use that. То, что вы сейчас видите, это называется Firestop. Это половина только его, вторая половина будет добавлена. Я сейчас объясню, как это делается. В случае, это требуется по коду. Значит, в случае, если возникает пожар в чимне, что в дымоходе, что в принципе не должно возникнуть, но даже если такое произойдет, то если есть там мембрана, которая предохраняет от того, чтобы было слишком много воздуха, и чтобы пожар распространился слишком быстро. То есть оно задержит распространение пожара, распространение огня и даст людям время выйти, эвакуироваться. Это необходимо тогда, когда дымоход и сам камин находится в центре дома. Да? Вот сейчас дом у меня находится на боковой стенке, поэтому это не настолько критически, будем так говорить, совсем не критически. Но код есть код. Строительный код сделан универсально, поэтому необходимо его соблюдать. И сделано было в соответствии с кодом. Вот тут, в принципе, не должно быть никаких неожиданностей с этим камином. Это камин огромадный. Он один в состоянии отопить это весь дом. Вот. Мне придется для того, чтобы тут будет много тепла, теплый воздух будет подниматься вверх. У меня будет вот здесь вентилятор, который будет делать так, чтобы воздух душировался с одной стороны и с другой. Вот, поэтому, да, к тому же, в случае, когда здесь не будет электроэнергии, а такие вещи бывают, то камин все равно будет продолжать работать. Просто будет не будет циркуляции воздуха, омывающего кожу, а будет только radiated heat, да? Как-то по-русски забыл русский язык. Излучатель. За счет огня можно открыть дверцу и будет тепло поступать. Ведь процесс горения будет идти так или иначе. Сегодня очень такая ненастная погода, ветер и дождь, и ветер, и в общем-то весьма мерзко и холодно. Ночью был 0 градусов, да, даже немножко заморозок. Я курам воду, когда давал, то у них была замерзшая вода. Пришлось убирать лед. Очень много еще работы, очень много. Вы увидите скоро, как будет ставиться здесь перила. Вот так вот. Все будет видно, как это делается. О, он
полез уже туда. What screws do you want me to use on the strapping? Those, the ones I just gave you. Okay. Сейчас они будут устанавливать трубы. Да. Называется chimney pipe. Они заизолированы, как вы видите. Толщина изоляции 1 инч вокруг и кожух. То есть это труба внутри из пожаростойкого, термостойкого сплава, потом изоляция, а потом еще снаружи опять труба. Я вам скажу, что только один этот, два этих elbows, ну, как называются, колено, два колена. Два этих колена с доставкой, с тем, чтобы сделать с доставкой, стоит 100 или 600 долларов. Так что этот камин весьма недешевый. Да дом не дешевый. Дом не дешевый. Все, пока. Ну, вот и все. Сегодня прошел день. Сейчас уже темно. Ночь. Вот fireplace. Камин установлен. Так это выглядит. Но будет здесь обложено камнем до самого потолка. Так. Этот камин, для информации, имеет catalytic converter, или как-то сказать, катализатор, который дожигает газы. Эти газы догорают, если они не и катализатор сделан из платины, ну, так как в автомобилях. Поэтому у этого камина высокий КПД. Если его один раз загрузить, просто-напросто загрузить дровами, он будет давать тепло в течение 12 часов. 12-13 часов. Отапливая вот практически весь дом. Теперь, что еще? Ну, вот это все, что сегодня. Трубы уже в дымоходе подняты вот до этого уровня. Значит, сверху только последнюю трубу можно будет опустить, поставить там кап для окончания, это чтобы дождем не заливало. И все. И все закончено. Все будет сделано. А здесь еще будет дополнительная рама сделана. Упорная. Ну, не упорная, а просто ступенька. Таким вот образом, так, чтобы можно было сесть, погреть старые кости. И заодно, чтобы искры не падали на пол. Ну, надо 2 фута территории, которая не может загореться. Вот. Поэтому мне надо будет это делать. И все. Сегодня день у меня вот прошел здесь. Все, буду выключать свет и уходить отсюда. Хватит на сегодня. Холодно, мокро, мерзко, но хорошо. Привет опять всем. Сегодня воскресенье,
12 декабря. День сурка продолжается. Значит, посмотрите, вот уже часть дома. Это гаражная, сзади меня гаражная стена. Она уже закончена. Но я вам сейчас пройдусь, покажу, что сделано, что сейчас делается. Значит, хочу объяснить. Вот эта пластина называется Seal Plate. Она отделяет территорию дома, которая будет вот таким вот образом закрыта сайдингом. Называется Hardy Planks. И о которых я вам говорил раньше. И здесь тоже будет Hardy Planks. А вот таким образом пойдет Seal Plate дальше, и вот так вокруг всего фронта дома здесь будет облицовочный камень. Это так, на будущее, если кто интересуется. Значит, вот эта стена уже, идет дождь, эта стена уже полностью закрыта. Закрыто сайдингом, и окна сделаны наружные. То есть снаружи у меня дом начинает приобретать вид, а внутренняя отделка еще будет много очень работы. Здесь практически тоже все закончено, только надо будет сверху сделать вот эту часть и закрыть вот это все. Дальше. Говорится, танки грязи не боятся, а если боятся, это не наши танки. Ну вот. Да. Ну вот, работа продолжается. Воскресенье, суббота никого не интересует. Надо работать. Вот так вот, таким вот образом закрывается все, и дом вот приобретает такой вид. Сегодня был заморозок небольшой, ночью было где-то -2. Снежок выпал чуть-чуть, если вот видите, небольшой снежок там лежит. И сейчас как бы идет дождь со снегом, и тут же тает все сразу. Тает. Хорошо, хоть ветра нет, а то было бы мерзко и холодно. Вот. Вот это то, что здесь делается. Сейчас я вам пойду покажу, что делается внутри. Идемте там. Пойдем по грязи. Тоже надо. Так вот по грязи. Ладно. Значит, вы видели, да? Я вам показывал в предыдущем эпизоде, как устанавливался камин. Вот, тут еще кое-какая работа необходима, чтобы закончить это все. Но вот этот камин. Интересно то, что в этом камине я могу держать firewood или бревна специально для камина до 30 инчей. То есть 1-2 бревна положил, зажег, и оно может работать 12-13 часов, давать тепло, довольно такое устойчивое, хорошее тепло. Да, но это камин. Да, камином мы уже с камином разбирались, смотрели. А сейчас речь идет о вентиляции. Я объясню вам в соответствии с кодом, что происходит.
Так как дома эти сейчас, новый строительный код, требует то, что дом должен иметь возможность быть абсолютно закрытым со всех сторон, быть изолированным, то есть он не будет терять тепло. И люди должны жить в нем довольно комфортно. Поэтому что требуется? Требуется, чтобы была необходимая инфильтрация воздуха, но контролируемая. Поэтому в этом туалете у меня будет установлен вентилятор, который будет иметь две скорости. Одна скорость будет постоянно, то есть очень медленное вращение, он будет подавать воздух снаружи в дом, компенсировать все потери воздуха. В случае, если, к примеру, включается здесь вентилятор, начинает выбрасывать воздух на улицу, и чтобы не создавалось разряженное давление, которое приведет к тому, что будет неконтролированный приток воздуха снаружи вовнутрь. Вот. Я считаю, что это немного overkill, потому что всегда есть двери открываются, окна открываются иногда. Вот, и постоянно люди ходят, заходят, то есть постоянно есть приток воздуха. Но код рассматривает это таким образом, что в случае того, если человек вообще не выходит из дому днями, часами, я знаю, днями, да, что у него достаточно комфортные условия жизни, что поступает сюда воздух, который надо для жизни, он свежий и нет проблем. Вот такие вот дела. Значит, сейчас у меня работает компания, которая делает мне сейчас вентиляцию, называется RAF Heating, да? Это делается до того, как будет, я вызову инспектора, и инспектор все это посмотрит, уточнит, подпишет, и тогда я смогу делать изоляцию, insulation. Вот так. Вот так. Очень много работы здесь еще. Начать кончить. Но уже когда будет все только внутренние работы, я уже не буду зависеть от температуры, от дождя. То есть это уже будет легче. Уже мне будет легче.